Я страдала, а мамочка этого не замечала. Я постоянно облизывала лапки, они ужасно болели, были красными и пахли попкорном. Мама не обращала внимания и порой даже психовала, потому что по ночам своим облизыванием я мешала ей спать. Прости, мамочка, я пыталась облегчить боль и подать тебе знак. Вот бы ты раньше знала, что из-за недостаточной гигиены образуется дрожжевой грибок, и я страдаю. Спасибо, что все же обратилась к ветеринару и купила мне мыло с коллоидным серебром, которое оказалось лучшим средством для профилактики и даже лечения дрожжевых инфекций. Пожалуйста, не забивай больше на гигиену лапок и поделись артикулом со зрителями, вдруг у них такая же проблема.